любит друзья, добрый вы день. Дивитесь, какие у нас ремонт. Заодно покажу вам лайфхак. Видите, что я рублю? Ну, это брак. Надо еще мельче. Вот так, видите? Вот я тут оставлю. Еще меньше надо, чтобы было. Да? Вот так. Дивите. Вот такие ремонты у нас. Ремонт движется. Ну, все, я так и рублю, Больше. Все мое рабочее место. Ремонт движется. Чтобы вы бачили. Ну, это под... без подоконника будет. Значит, что это? Как это бетон называется? Пена. Пена Бетонный. Лайфхак, бачите? Ну, надо еще меньше. Это не пойдет. Надо... Буду измельчать дальше. Чтобы вы не думали, что я гуляю. Будем выйти. Бачите? Вот так. Вот такая плиточка будет уже. Вот мое рабочее место еще. Одно. Вы не думали, что я говорю. Дивитесь. Я напало сированный бетон. Это у нас такие будет утеплитель у нас. Желтая штука вот эта. Там название поломать можно. Камни у нас не пропадают, ничего не пропадает. Весь мусор пойдет по делу. Выставил руб работничек. Эти штуки. Вот такие рабочие места у нас. Работа идет. Вот такой. Вот это самое лучшее. Я хотел вам показать самое Вот это самое лучшее. Да. Она крышится легко, легко крышит. Бачите, сейчас я вам покажу. Легко крышится. Сейчас я вам покажу. Я какая погода, заодно покажу. Если люди ушли. А люди не ушли. Да, люди не ушли. Сейчас. Люди бля, сидят. Та погода, как вам сказать. Пасмурная, но нормально. Более-менее. Да. Сейчас я вам покажу, как я измельчаю. Доброе утро, и добрый день. Сейчас. Давид. Так что. Чтобы вы знали, что такое не выкидывать, если кто делает бетонный пол теплый вот такой. Башь. Мы за замочили уже, чтобы крепче было. Бачки? Mm. сейчас покажу, как я делаю. Вот это круто. Вот это, вот. вот это самое лучшее. Вот так я сижу. Да, а что делать? Экономия. А вы думаете? экономия должна быть экономия. Лайфхак. Она мелко будет Ну, что надо. Полоской Работа идет у меня. Чтобы вы не думали, что я выйду. Свет пока есть. Вот это самое. Что? Ремонт идет ровным ходом, видно. Пало. А вот это. Вот это, блин, тяжело. Это с холодильника. Чтобы вы знали. Это с холодильника. Выйди. выйду. Это с холодильника. Хреново идет. Бас. Вот. Ломается Хреново. Бас. Оп. Чтобы вы не думали. Ну, вот это ножик надо брать, ножом, ножом. Вот такие у нас стяжка, утеплитель. Стяжка, бетон, как хотите так называть. Ну, это я вам покажу побольше. Мелко хреново не берите. Что было, что валялось, то я принял. Но самое лучшее вот это. Вот такие дела, бачите. Сейчас, вроде люди уже да. Погода не очень. Радуй. Сейчас покажу. Погода не очень. Листья упали все. А, вон наш. Наш песок засыпанный уже. Да. Девочка-собака. Вот так и дела, любые друзья. Чтобы не думали. До новых встреч, любые друзья. Так что, чтобы вы знали, для чего и пойдет. Лайфхак. Запомни. Люблю, друзья, до, до побачення. А вот ящики, бачите. Да. Видно? Уже все сгорело. Целую люблю до побачення, Любит друзья. Самое лучшее. Всего люблю до побачить. Это самое лучшее. До побачення mm. Это